Так, ребята, сегодня вот приобрели такой вот печь-камин. Не сегодня, а там несколько месяцев назад. Вот такая вот красота у нас с открытым пламенем, с окошечком. Вот ее технические характеристики. Это Клеменс, это вот 109 килограмм для помещений 160 метров кубических на 8 киловатт. То есть где-то примерно на 80 квадратов. То есть 10 киловатт. 1 киловатт это 10 квадратов. В общем, вот ее характеристики. Стоит она полностью с печь сама, с трубами там 2500 рублей. Такая вот тут чугунная полностью. Тут можно как варочную панель сделать полностью, там что-то приготовить, там, тоже там кастрюльку, чайник поставить. То есть вообще идеальная печка для дачи, для обогрева небольшого дома. То есть вот это такой вариант будет отличный. Также забыл сказать, приехали мы сюда, помещение не топится, было +3 за 3 часа, вот как раз 3 часа прошло ровно, а в помещении плюс 16-17 градусов.